Вчера около 7 часов вечера при плановом объезде место возникновения чрезвычайной ситуации, которая была связана с потерей энергоснабжения города Южного, где в результате стихийного бедствия было сломано три опоры высоковольтных 110 киловольт. Значит, мы следовали по маршруту от населенного пункта Сечавка в сторону э, населенного пункта Южный. Значит, по пути следования произошла следующая ситуация. Значит, произошло ДТП с участием трех автомобилей. В результате чего легковой автомобиль э, ВАЗ 2106 э, больше всего пострадал. В этом автомобиле э, было четыре человека, из которых одного э, гражданина наши прибывшие подразделения города Южного оперативно извлекли из кузова и передали в карету скорой помощи. Три остальных человека были э, зажаты фрагментами кузова деформированного автомобиля настолько плотно, что реально э, просто так их достать э, не было возможности. Пришлось э, применять специально аварийно-спасательный инструмент для того, чтобы вскрывать крышу, разрезать стойки автомобиля, отгибать э, из изогнутые фрагменты, где э, зажатыми были не только верхние, но и нижние конечности пострадавших э, людей. Э, все три человека успешно нашими сотрудниками были извлечены, переданы в карету скорой помощи, однако в пути следования водитель э, автомобиля ВАЗ-2106, э, уже э, непосредственно не доезжая до э, больницы, в пути следования умер. По э, причинам ДТП, значит, сейчас э, окончательной причины мы, конечно, э, не установим. Э, значит, по данному вопросу заключение будет от сотрудников ГАИ, которые уже смогут конкретно дать заключение, в результате чего произошло данное дорожно-транспортное происшествие. Учитывая прогноз э, гидромицентра, который у нас ожидается на ближайшие 3-4 дня, значит, э, прогноз погоды очень э, серьезный и должен каждый наш Гражданин задуматься, в первую очередь, это водителя, которые выезжают не только в черте города, но и за э, пределы города Одессы, где ожидается, во-первых, это налипание мокрого снега. В результате этого мы все понимаем, что все дороги будут э, скользкими. Второй вопрос, это каждому водителю я бы советовал бы... Э, строго выдерживать правила дорожного движения и в первую очередь это если есть крайняя необходимость это при э, эксплуатации э, своих автомобилей иметь хорошую зимнюю резину ни в коем случае не выезжать на трассы если автомобиль не подготовленный для эксплуатации в зимние условия